Ты чемпион, ты победитель, ты победил еще до того, как успел родиться, пойми это. За 9 месяцев до твоего рождения у мамы с папой, скорее всего, было хорошее настроение. И ты начал марафонский забег. В этом забеге только один победитель, остальные погибли. Награда победителю – жизнь. Ты стал чемпионом. Остановись, осознай, на самом деле ты уже успешен. Ты смог обогнать 100 миллионов конкурентов и прийти первым к единственной яйцеклетке в утробе мамы. Эта мысль напоминает нам, что каждый из нас способен на великие дела. Об этом мы узнаем в книге «Капитальный ремонт сознания», автор Зинат Хуснуллин, на сайте Triangles by Pip.